Ну что, диагноз подтвердился, хороший стук наружу вышел. Пол шарика от какого-то подшипника. Ну, на 99% можно сказать, что это подшипник, скорее всего, дифференциала. А что мы тут видим? О, привет, дифференциал. Как я и думал, дырка в корпусе. Ну что, надо проще, я думаю, купать коробку, чем разбирать, искать этот подшипник. Хотя коробка работала нормально, вот этот шумок был. Не знаю, короче. Надо узнать, есть ли возможности подшипники заказать, и какой там, и чего там. Ну, посмотрим. Короче, вот так, неисправность выявлена. Все, будем устранять.